Друзья, всем привет! С вами Сергей. Сейчас уход для полинисой. Что нужно делать, чтобы полинисы обрезать и обработать виды белой и виды антрахнута. Вот я вам показываю ягода, которая уже побыла антрахноз. Вот это антрахноз. И а потом уже пошла гниль. Вот так и было планиссии, планиссии. Вот ягода есть чистая, более, а есть уже багато в Вайнпарк ягода. Вот я вам показываю. Вот. Для начала нам нужно обрезать те листы, листочки, которые больные. Вот я вам покажу пример. Вот такие. Все нужно как обрезать. Я вам сейчас все покажу. Значит так. Вот это центральный побег, который идет. Вот это. Им нужно оставить вот это. На когда случае ее его нельзя. Значит, берем вот такие листочки, которые уже они старые, они нам не нужны. Загружаем все листья по бокам, которые остались. Вот, вот вот, друзья, видно, что мы обрезали, а вот центральный, который идет новые листочки. Новые погони будут, они остаются, но в коем случае их обрезать нельзя. Вот, удаляем весь уже весь, листы старые, больные, которые повреждены амбрахмитом. Если у вас есть все такие красивые, то можно оставить один-два, не больше. Чем меньше ушел, тем, если куст э, посажен э, двухречный, то можно оставлять. А если куст трехречный, уже они слабые идут расти. Они кустики очень сильно заражены болезнью, Для такие прохнозы, гнили, то их удалять просто и вот. Мы так и друзья обрезаем полностью все. И сейчас будем поступать обработку клубнику полынице. Вот сейчас я вам покажу, пройду на другой ряд, который уже полностью обрезан. Вот такая красивая клубничка осталась. Так, вот такие ряд полынице. Итак, друзья, самое главное, чтобы мне не забывали никогда одевать распиратор, очки и перчатки. По я раньше, когда я начал заниматься виноградством и другими выращиванием культуры, то ничем не защищал свои дыхания. И тогда еще такой отравился, поэтому, друзья, одевайте, это очень серьезно, это химия, это просто во мне. Не конфетка в росте, которую посмотреть нужно, понимаете, а это серьезная штука, которая нужно дохищать свое здоровье и свое дыхание. То... Какой у вас есть там распиратор? У вас у нас очки и перчатка. Чтобы... Вот. Итак, мы дальше продолжаем опускать полнометим. Так, друзья, вот... вот обрезали в этот ряд листочки. Вот. Все обрезали, удалили все старые больные листочки. Да, например, вот это. Он тоже уже старый. И он уже начинает потроху видно. Пяточки такие маленькие. Это бол... болеет лиц. Так, например, вот это тоже. Я покажу вам, вот видно, да, пятна. Это было пломбисте. Нужно срочно удалять старые листья и выводить их. Чтобы на нашем, на вашем участке листья сухие и больные не оставались. Все нужно удалять. Вот так мы все обрезали. И сейчас я буду приступать к обработку. Сейчас я вам покажу еще одну литочку. Вот на бугра, которая тоже вся обрезана. Вот эта посадка в другой год. Здесь все можно ставить до размножения в стаканчика. Вот, видно тоже, вся обрезана, красиво. Вот так вот сейчас будем проступать обработку. Так, друзья, сейчас мы берем родомир, наваживаем 25 грамм на 10 литров воды. Вот такой пакетик. Себе замовляю на сайте Фазенда. Друзья, я замовляю все препараты на сайт Фазенда. Я задоволен. Все качественные препараты. Мне очень подобается сайт Фазенда. Такие препараты, сколько я не замовлял. Все идеальные препараты, качественные. Все работает отлично. Значит, нажимаю веса. Да, и насыпаем 25 грамм. 26. 25 и 5. Это тоже достаточно. препараты нужно мешать отдельно. Я не, советую сразу вам да, высыпать опрыскиватель и, и ты принцет. Я всегда мешаю. Умираю емкость воды. И сейчас мы берем с вами размешиватель. Даром литровую банку и высыпаем. Opět, dělali trošku vodečky. I rozměšujeme. Tréba hrno rozměšat, až by naše preparáty roztaly. Až by досыпали трохи, Все, можно трошки воды добавить, еще пола литра. Вот, и сейчас будем высыпать прикозина. Так, это. Вот. Радамир хорошо измещается и с теплой водой, но я беру сваженную воду, она холодная, можно и теплая, конечно, будет лучше. И выливаем. наливаем деньги по баночке. А я потом добавлю примерно там 200 грамм добавить. У нас уже 2 литра. Так. Так, все же 3. Все же 4. Так. И у нас баночки на полно были, то можно добавить вот так вот и будет как раз 5 литров. Все, закручиваем.